Лайфхак, как промыть дешево и эффективно нос. Да, маме сейчас будет промывать нос этой штукой. Берем вот такой вот порошочек Да. солевой. И шикать вот сюда вот. Только не целую, половинку. Целую, то есть. Остывшей кипяченой воды мы заливаем. Да. Чтобы не ускользило, надо держать. Ну что, пойдем промывать? Да. Давай на другую сторону сразу. Что, хорошо стало?